Буратино и Золотой ключик. Почему у вас нету ВКонтакте? Есть ВКонтакте. Я могу оставить в описании ID. Ну и потом у меня редкая фамилия. Можно написать просто по-русски Вячеслав Куруленков. И найдете. Буратино и Золотой ключик продолжает. Почему-то гуашем проще рисовать, чем акрилом. И масло тоже. Гуашь лучше слушается. Только не знаю, как вообще темпера поведет. А потом пишет, что пробовал рисовать темпером, легко слушается, очень интересно, рисовал космический пейзаж. А вот акрил не очень поддается. С него мне надо долго тренироваться. Ну и что долго тренироваться? А куда спешить? Впереди ж вечность. Не торопимся, тренируемся и, глядишь, понравится и то, и другое. На самом деле, неважно, какой материал есть, мы же рисуем изнутри. Что бы ни было, можно вообще смешивать материалы. Можно, не хватает чего-то. Например, акварель пишешь, где-то можно белилки взять с собой. Один художник, мой знакомый, он берет с собой маркер, обкручивает его вот так вот, открывает. Я прямо сейчас покажу, у меня спонтанно все, да? Берет, значит, кусок газеты, но у меня газеты нет. Газета, потому что она очень, такая рыхлая, тонкая. Он его, кусочек этот газеты, раз вот так заруливает этот маркер. Он просачивается, тут резиночкой. И вот этой просачивающейся штукой, но она еще не просочилась, он рисует. Она такой дает эффект случайности кое-где, потому что маркер, если обычным способом, он так не даст. А там, где надавить, он есть, где не очень, он создает эффект случайности. И потом у него с собой всегда акварель и белила. И он делает потрясающие зарисовки в городе. Он бывает в разных городах мира. Сейчас, наверное, уже сложно с этим, но тем не менее. И зарисовки цветные и очень красивые. Так что вот любые материалы в сочетании, если это какая-то такая придумка, надо пробовать просто. Они дают какие-то эффекты, эти материалы. Пробуйте и тем, и другим, и почему бы и не акрилом. Ведь огромные картины пишутся акрилом. Я к нему не прикипел, честно, Буратино. И тем более Золотой ключик. Значит, вы нашли клад. Вот эти 5 монет. Значит, вы знаете как. И продолжает вы же, акрилом лучше абстрактный живопись. Он так лучше смотрится. В классической живописи смотрится как мультяшка. Так масло лучше в классической живописи. Теперь пробую темпера. Мне понравилось. Даже ярче, чем акрил. Дело не в том, что прям уж ярче, не ярче. Темпера ведет себя предсказуемо. Мы вот как замесили, кладем, так и есть. Гуашь современная, художественная, тоже ведет себя хорошо. Так что разница между темперой и гуашью в том, что в темпере больше клея. Поэтому при нанесении слоя и последующий не смешивается с тем, который был до этого. Потому что клей схватывается с бумагой, как будто склеивается с бумагой. В этом эффект. В гуаши меньше клея, поэтому ты предыдущий слой, он даже высох у тебя, и ты кладешь новый, он может смешиваться, образуется некая такая, грязь. Хотя это можно использовать в умелых руках. И потом темпера уникальна тем, что ее можно накладывать и пастозно мастихином даже. Просто много берете, и остается вот этот вот эффект пастозного мазка. И жидко, как акварелью, тоже она работает. Так что здесь широчайшие возможности. Ею прописывают первый слой полотна, и потом маслом по нему. Можно прописать, тот же художник мой знакомый, он только черной темперой прокрывает, черное и белое, прокрывает, значит, по пятнам, по тону закладывает, черно-белый, по тону все закладывает композиционно, а потом пишет цветом маслом. Очень интересный подход.
Ну, акрилом лучше абстрактная живопись. И, значит, как мультяшка. Ну, вот большие же полотна пишут акриловые. И ничего, не мультяшка. Жизнь вообще тяжка, когда она мультяшка. Но ничего, прорвемся. Главное не вешать нос. Главное, мы должны понять, что все, что происходит, какая-то в этом есть все равно польза для каждого. Не проскочишь мимо строек. Мы сейчас рождаемся заново, каждый из нас. Еще раз на случай блокировки YouTube переходим в Яндекс.Дзен и в Телеграм-канал. Но, может быть, VPN будет работать с YouTube. Пока что он у меня медленно, но работает. Я установил себе VPN. Они разные. Не бойтесь устанавливать. Устанавливаются просто на любое устройство, включая и телефон, планшет и компьютер. И у меня называется PsyPhone. Я напишу тоже в описании, как он называется, вы можете установить. Он условно платный, то есть какое-то время дается бесплатно, чтобы вы попробовали, а потом, ну, там небольшая сумма в год, там порядка $20, ну, в год, и можно работать. Там всего одна клавиша, запустить и остановить, все. Никаких проблем не должно быть, так что предпочтительно остаемся на YouTube, ну, вот в этих 3 измерениях. В описании будут ссылки и на Яндекс.Дзен, и на Telegram. Либо просто напишите по-русски Вячеслав Короленков через «Я». Деревенские забавы. Ник. Мне тоже очень сложно решиться взять карандаш и начать рисовать. Я в 4 классе увидела, как мои братья рисовали на большом ватмане. И прямо здесь все оживало. Тут вдруг как щелкнуло в голове, что только талантливым людям можно. Они поступили в художественную академию и окончили, сейчас преподают, а я так в ступоре и осталась. Для меня это чудо, и не всем можно. Да всем можно. Дело в том, чтобы не упустить вот эту возможность. А может быть, так все устроено могучим ураганом, что вот сейчас, к этому времени, вы поняли, что именно, вот что вы упустили, и, может быть, с утроенной и десятеренной силой вы начнете заниматься любимым делом и обгоните тех, которые окончили уже давно академию и сейчас преподают. Преподавание такая штука. Важно же остаться художником. Вот я, например, балансирую между... Очень редко провожу мастер-классы, потому что в основном для меня важно быть художником, а это потом поделиться тем, что там приходит, и какими-то знаниями. Но если преподаватель окончательно в эту сферу, как мне представляется, влезает, он же отрывает себя от развития как художника, от каких-то вот новых открытий. Да, конечно, в педагогике он может быть великолепным, как Кордовский там, и так далее. Но мне представляется, лучший педагог, практикующий художник, постоянно пишущий, много пишущий. Пусть он раз покажется в академии и пройдет там, я не знаю, сделает какое-то замечание, вообще один раз там, в месяц, как Репин приходил, очень редко. Но это слово одно может изменить вообще все понимание живописи. Жизнь изменить, одно слово, сказанное вот вовремя, в точку. Зачем много говорить? Тем более там показывать что-то. Показывай своими работами. Вот это лакмусовая бумажка, это критерий того, что ты вообще можешь как художник. А педагог — это такое, слова найдутся. Главное, чтобы ты показал, что ты можешь. Фешин так считал, что он же преподавал вообще без знания английского языка в Америке. Он так и считал, что то, что студент увидит, как я работаю, он говорил, это важнее всех слов, которые вообще есть. Попробуй объясни живопись, попробуй объясни, как ты сочиняешь музыку. Или там стихотворение. Как рождаются слова. Это же это из области необъяснимого. Это приходит. Ты к этому отношения-то не имеешь. Ты просто как передатчик антенны такая.
уловил сигнал, сделал слово какое-то, написал ноту, нажал. И она зазвучала так, что, понимаешь, yesterday. Так что деревенские забавы. Берете планшет и начинаете трудиться ежедневно. В школу мою, опять же, заходите. Если вы еще не смотрели, начните с первого урока, 13-го, уже говорил, 28-го. Это перспектива. Вот все кажется, ой, как цвет, умею писать и все такое. А как посмотришь, все разваливается криво. Ведь себя-то не обманешь, если с перспективой проблемы, причем они, я замечал у художников, которые архитектурный закончили. Казалось бы, архитектор, тут с перспективой каждый день, наверное, 5 лет эту перспективу. Но ее же нужно вот на листе бумаги, ее нужно так отработать, значит, не отработано. Так отработать, чтобы это все не разрушалось, все было точно, даже в мельчайших кусочках. Так что 28-й урок вам в помощь на эту тему. Друзья, я записал очень важный урок, 28-й. Перспектива в пейзаже. Чем он интересен? Тем, что вы берете карандаш и вместе со мной рисуете на примерах простые, сложные перспективные построения, структуру пейзажа. Задача моя очень простая. В этом уроке на 1:40 примеров разных структурных перспективных ситуаций. Их просто нужно порисовать, отработать, чтобы быть как рыба в воде в самых сложных перспективных структурах. Логика. Если понятна логика, Я уверен, что порисовав один раз вместе со мной вот все эти изменяющиеся улочки, какие-то кривые лестницы и так далее, один раз будет достаточно, чтобы потом несколькими взмахами кисти наметить эту структуру и писать красками. Просто вы пропитаетесь этой перспективой, не будет никаких проблем с ней. И вы, конечно, понимаете, если художник не видит перспективу или плавает в ней, то какой бы живопись ни была качественной, эти ошибки, на них просто невозможно на такие работы смотреть. Это нужно поправить, сделать это раз и навсегда. Заходите в школу либо по этой ссылке, либо под каждым уроком развернуть меню, и она там есть. www.online.korolenkov.art. Уверен, вместе мы покорим самые высокие вершины. Удачи!